Аллилуйя. Так сделают, да? Аллилуйя. Слава Богу. Я хотел бы прочитать из 91-го псалма. Иисус Господь. Мы читаем в 91-м псалме, это будет стих 13. «Праведник цветет, как пальма, и возвышается, подобно кедру на Ливане». Знаете, такой обычный стих, и все мы его знаем, но я думаю, что больше всего нам нравится первая половина этого стиха. Здесь сказано, что праведник цветет, как пальма. Постоянно зеленый, все прекрасно, все чудесно, все замечательно. Не как вереск в пустыне. Он тоже, кстати, постоянно цветет. Но в пустыне беспонтово, да. Так что вот смотрите, но я хотел бы сделать акцент на вторую половину этого стиха. Что праведник, он возвышается подобно кедру на Ливане. Кедру на Ливане. Не на диване, запомните. Кедр на диване, это значит уже скоро будем пилить на дрова его. То есть только на дрова его. И вот праведник возвышается подобно кедру на Ливане. И когда строился храм Господень, то царь Тирский плотами доставлял именно ливанский кедр. Это с чего строился дом Господень и дом Соломона, дом царский. 20 лет строил Соломон, два этих прекрасных дома. И Богу нужно очень много ливанских кедров сегодня. Это не просто какие-то сикаморы, знаете, там, или какие-то такие деревца, такие какие-то, куда только там сжечь их, там, да, что-то такое, штакетник там какой-то, понимаете, да, что-то несерьезное. Я думаю, пришло для церкви, вообще для тела Христова нечто что-то серьезное. И вот это серьезное, это когда каждый становится вот этим кедром на Ливане, это когда вырос кедр, он вырос. Это не просто ты пришел такой, и тот же вроде кедр, такая елочка, ты срубил его, и дома там детишки прыгают вокруг этой елочки, и все радуются, такой детский уровень. Но пришло время этого вырасти из этого детского уровня, и потом не говори, что меня рубят. Если пришли тебя рубить, рабы Господни, рабы Соломоновы, значит пришло твое время. Пришло твое время быть задействованным в строительстве, и ты нужен Богу, чтобы ты именно занял то место в Доме Божьем, которое Бог тебе предназначил. Апостол Петр сказал: и вы, как живые камни, устрояйте из себя дом духовный, жилище Богу. Живые камни. Это не те камни, которые, давайте вспомним опять же из храма Соломонова, что не было слышно тесла зубила молота. Помните? Но все это происходило с ними там, в карьере. И твоя тайная комната — это есть твой карьер, там, где Бог тебя шлифует, работает с тобой. Но церковь — это не место, где шлифовать, долбить, вы понимаете, да? Это не место, где нам притираться. Но чтобы каждый из нас вырос в такой возраст, чтобы мы в своей тайной комнате были способны, отшлифованы, и когда Бог берет нас и помещает нас в тело, помещает нас куда-то, мы как живые камни. Если надо, мы прогнемся. Если у кого-то что-то торчит, то значит у тебя выпуклость, у меня будет, извини, впуклость. Мы как живые камни подходим как пазлы. Мы как пазлы подходим один к одному. Но главное, чтобы у нас была цель. Мы хотим вырасти в эти большие кедры, чтобы быть угодными Богу для большого строительства последнего времени. Бог придет за своей церковью. Все, что Он сказал в Своем Слове, это все исполнится с нами или без нас это произойдет. Будем мы в этом участвовать, или мы скажем: нет, я не верю, как это произойдет. И сказал ему тогда пророк: за то, что ты не поверил, ты глазами своими увидишь, но есть не будешь. Кто помнит эту историю? И написано: и растоптали их в воротах города. Да, они увидели пробуждение, но они не участвовали в нем. Богу нужны люди, которые будут участвовать. И если мы вспомним, что почитаем и столпами, кто были, да, в первой церкви, Иаков, Иоанн, Петр, Богу нужны люди, которые будут как столпы, на которых будут удерживаться. Но это нужно, чтобы быть сильным кедром, мощным. И Бог говорит: это время сегодня для Церкви Христовой. И как-то созвучно тут строительство дома. Поэтому даже вот на это строительство тоже нужны Богу кедры. Живые. Да? Аллилуйя. Поэтому пусть Бог благословит нас. Я думаю, что у тех, кто расположил сердце свое, вспоминаем, когда строилась скиния, да, и написано, были люди, которые были расположены сердце свое. Но кто расположил их сердце? Кто помнит? Бог расположил их сердце. И знаешь, когда Бог располагает наше сердце к чему-то большому, серьезному, где, возможно, понадобится положить больше, чем ты ложишь сегодня, возможно, пойти дальше, чем ты сегодня ходишь,
полететь дальше или еще что-то сделать намного больше, чем мы делаем сегодня, больше нашего привычного, сверхсил. Чтобы мы, в свою очередь, мы не сказали Богу: о, не, это тяжело. Ты многого от нас хочешь. Да сохранит Господь, аминь. Но чтобы на всякий уровень, который Бог будет возводить, тело Христово, чтобы мы говорили: да, Господь. Если Ты сказал, вот такая планка, я хочу туда же. Если Ты летаешь там, я хочу летать с Тобой. Аминь. Благодарю Тебя, Небесный Отец, во имя Иисуса, за эти новые уровни в жизни Твоего тела, в жизни церкви, Господь. И я знаю, что это касается не только здесь, не только в этом городе или в нашем городе. Сегодня это касается всеобщего тела Твоего, Господь. Что Ты поднимаешь людей, которые будут способны делать вещи, которые до этого не было такой способности в теле Христовом. Это новый уровень и новые способности сверхъестественные будут открываться для Твоей славы. Это будут подобие сыновей Твоих. Это не подобие детей, это подобие сыновей. Сыновей — это действительно кедры ливанские. Благодарю Тебя, Господь, что наши глаза будут это видеть, и мы будем в этом участвовать. И как бы трудно не было, и может быть мы бы сказали бы сегодня, как это будет. Но как Мария сказала, как это будет. И Ты сказал ей: Дух Святой сделает это. Дух Святой, сила Всевышнего это произведет. И я благодарю Тебя, что не мы будем это делать своими силами, но сила Всевышнего и Дух Святой произведет это в нас. Благодарим Тебя за Твой Руах Бекадеш. Благодарим Тебя за Твое сильное присутствие Святого Духа в жизни каждого из нас. Переводи нас на новые уровни, новые уровни, новые уровни. И еще больше новые уровни. Помоги нам, чтобы мы сами стремились. Зажги наши сердца небесным стремлением. Во имя Иисуса. Аллилуйя. Аминь.